Вася, привет. Расскажу тебе смешной анекдот. Обоссышься, блядь. Короче, приезжает мужик в санаторий для нудистов. Ну, на ресепшн сдает одежду, сразу голый, все, ключи ему дают, идет в свой номер. По дороге, пока в номер идет, смотрит, такая телка навстречу голая. Там все голые ходят. Пиздец. У него сразу столбняк, блядь. Девушка поворачивается. Вы меня звали? Он говорит, нет, извините, нет, не звал. А вы, наверное, новенький. Дело в том, что у нас, если у кого-то встает, значит, он ее хочет. Пойдем в номер. Все, завела его в номер, он ее там отпердолил, блядь. Вообще супер, такой довольный, пошел в душ, кабинку отдельную занял, моется, блядь. Хуяк, мылся, пернул, блядь. Напрягся что-то, блядь. Тут из другой кабинки мужик выходит, такой амбал, блядь. Вы меня звали? Тот говорит, да нет, что вы? Вы, наверное, новенький, говорит, блядь. У нас, если человек пернул, значит, позвал, блядь. Пойдем. Загнул его, блядь, отпердолил, блядь. Мужик говорит. Мужик, короче, блядь, побежал быстро на ресепшн, говорит, слушай, не хочу я тут отдыхать, блядь, ничего, отдайте мою одежду, я домой. Да как, у вас целых 28 дней еще, куда домой, вы что? Тут, не, все, я домой, вы знаете, мне, говорит, 59 лет, блядь, у меня встает раз в месяц, а пержу я 20 раз на день, еще и кашляю.